Страж, спасибо, что пришел. У меня есть новости с Меркурия. Странные вести от культистов, упорно живущих в развалинах. Обычно я игнорирую их теории заговора. Но один из тайных людей нашел это. Мертвый призрак? Она не мертва. Ее зовут Сагира. Я знаю ее уже очень давно. И ее стража. Осириса. Того самого Осириса? Стража, которому нет равных? Героя 6 фронтов? Завалы да завалы? Завала бы не оценил твое сравнение. Большинство стражей не произносят имя Осириса. Единственного командира авангарда, изгнанного из города. И того, кто показал мне, что значит быть варлоком. Мы нашли Сагиру на Меркурии. В тот же момент произошел всплеск активности вексов на планете. И ты думаешь, что в этом замешан Осирис? Я должна разобраться. Даже если авангард не хочет. Когда я потеряла свет, у меня не осталось ничего. Я была опустошена. Потом прилетел ты и помог мне вернуться назад. Мне снова нужна помощь друга. Лети на Меркурий и возьми Сагиру. Последователи Осириса могут знать, что означает ее появление. И пока что держи это в секрете. Не хочется бросать тебя со стены. Это была шутка, да? Да, это шутка. Странник превратил Меркурий в большой сад. Он был настоящим раем до прихода вексов. Они заменили ядро планеты на сеть своих машин. Мы называем ее «Бесконечный лес». Это непрерывно растущий лабиринт реальностей. Там нет двух одинаковых дорог, и оттуда еще никто не выбирался. Осирис стал одержим этим лесом. Добро пожаловать на Меркурий. Знаки поведали мне о твоем прибытии. Какое совпадение. Мы тоже следовали знакам. И под знаками я подразумеваю факты. Это тоже знак. Я брат Венс, последователь Осириса, хранитель маяка, главный архивариус запретных истин и оракул пророчеств. Недалеко от тебя врата вексов. Осирис изучал их многие годы. Он был уверен, что это дверь в бесконечный лес. Единственный шанс найти Осириса — открыть эту дверь. Икора Рей, величайшая ученица Осириса. Брат Венс, величайший фанат Осириса.
так рад, что Осирис привел вас ко мне, своему самому верному слуге. Ты преклоняешься перед человеком, который оспаривает все и вся. Я удивлена, что вера для тебя так много значит. Врата в бесконечный лес. Место, откуда еще никто не возвращался. Даже Осирис. У меня на пороге Вексы. Осирис так и не вернулся. Вера — это все, что у меня осталось. Я готов, если ты готов. Мы не можем пройти через врата. Может, если мы разбудим призрака Осириса? Храни нас, Осирис. Его призрак у тебя? Сакира? Прошу, пожалуйста, принеси ее ко мне. Это необычные вексы.
Дрон, уничтожь тот модуль. Вексы, вышедшие из разных временных линий, собираются на Меркурии. Это плохо. Спасибо. Не знаю, что бы я делал, если бы Осирис не послал тебя ко мне. В знак благодарности последователи Осириса помогут тебе оживить его призрака. У нас на земле есть скрытый храм. Отнеси туда Сакиру. Я сообщу последователям о вашем прибытии. Теперь на маяке безопасно, и мы сможем начать подготовку к возвращению Осириса. Сбываются все утерянные пророчества. Я скоро встречусь с самим Осирисом.